Здравствуйте, наши родные! Здравствуйте, друзья! В начале нашего видео мы хотим от души поблагодарить всех, кто оказывает нам материальную поддержку нашему движению «Родные души», всех, кому помогают наши видео и кто выражает свою искреннюю благодарность. Спасибо! Благодарим вас! Сегодняшнее наше видео будет посвящено теме ресурсных состояний. Наверное, многие слышали такой термин «ресурсное состояние сознания». Что это такое, как это проявляется на пути родных душ, каким образом это помогает в жизни человека, как это практически проявляется. Сегодня мы будем об этом говорить достаточно подробно. Сам термин «ресурсный» это означает, что есть некий ресурс, который есть у каждого человека. Он у него находится глубоко в его подсознании, глубоко в его душе. Это определенный энергетический потенциал, который в повседневности нам, как правило, недоступен. Мы не можем его осознать, мы не можем его реализовать. Но глубоко в подсознании он есть и раскрывается тогда, когда наступают особенные условия, особенные моменты нашей жизни. Вот этот ресурс начинает активно проявляться, и этот ресурс дает нам понимание, на что мы способны, какие у нас есть скрытые способности, таланты, какие есть у нас скрытые резервы. Ресурсное состояние сознания. Сегодня будем об этом говорить, как это проявляется на пути родных душ, что это дает и как этим можно пользоваться для того, чтобы жить более яркой, более насыщенной, более успешной жизнью. Многие люди чувствуют в себе эти ресурсные состояния, они ощущают в себе некую особенную силу, ощущают ее у себя внутри. И эта сила иногда с детства людям не дает покоя. Такие люди часто чувствуют, что в этой жизни они должны сделать что-то особенное, как-то особенно жить, что-то в их жизни должно произойти невероятное, что-то вот буквально выдающееся. Таким образом, ресурсные состояния, они изнутри, из души, из подсознания человека периодически прорываются, они как бы дают импульсы, сигналы. Еще это называется зов, внутренний зов. Вот эти ресурсные состояния как бы зовут человека куда-то, в какой-то путь, каким-то действием призывают его для того, чтобы эти состояния, собственно говоря, и раскрылись. Поэтому многие люди, кто-то с детства, кто-то, может быть, с юности, кто-то, кстати говоря, начинает осознавать эти ресурсные состояния именно в кризисный период жизни. Это 30-летний кризис, 40-летний, когда человек начинает задавать вопрос, а кто я, зачем я живу, чего я добился и так далее. Вот это вот ресурсное состояние, они как бы не дают ему покоя и периодически вот так вот стучат ему в дверь, говорят: «Эй, мы здесь, ты давай нас как-нибудь активизируй, реализуй». Конечно, это такое фигуральное, образное выражение, но тем не менее, на самом деле, примерно так человек и чувствует. Он чувствует в себе определенные силы, он чувствует в себе возможности, он чувствует, что он должен в этой жизни что-то особенное сделать, кем-то таким стать, может быть, даже выдающимся.
Многие или некоторые чувствуют миссию в этой жизни. Они четко знают, что должны сделать какое-то большое дело, что-то должны в этой жизни, в этом мире изменить. Мы выпустили недавно видео, в котором я говорила о том, когда у меня наступил кризис, вот этот двухлетний перед встречей с Андреем, о том, что я не понимала, зачем мне такая жизнь, да, вот эти выйти замуж, завести ребенка. И мы получили, конечно же, комментарии от людей, которые не поняли, что имелось в виду. Безусловно, всегда каждый слышит по-своему, и мы уже к этому давно привыкли. Что бы мы ни говорили, все равно каждый услышит это в силу своего восприятия. Ну, это естественно. Да, это естественно, с этим ничего не поделаешь. Но откликнулись и многие другие люди, которые написали: да, Шанти, вы озвучили то, что было со мной, то, что было у меня. Так вот, когда человек разочаровывается в этой системе, да, то, что делают вокруг его друзья, его знакомые, к чему склоняют его родственники, к чему склоняет его социальный эгрегор, он чувствует, что этого ему недостаточно. Это не значит, что ему не нужна семья, что ему не нужны дети и так далее. Просто вот та форма отношений, которая принята в социуме, да, вот тебе уже 29, ну, к примеру, выходи замуж, рожай детей, иначе потом уже будет поздно. Но это же распространенный стереотип. Чем раньше, тем лучше. А еще есть такой стереотип: чем раньше выйдешь замуж, тем лучше, потому что по глупости оно лучше. Пока ты еще глупый, ты не разбираешься, а когда ты уже как бы к 30 приближаешься, ты начинаешь копаться, видеть недостатки в мужчинах и вообще уже не выйдешь замуж. Ну, типичный тоже стереотип из социума. Так вот, когда наступает вот этот кризис, и человек чувствует в себе, что он здесь для чего-то большего, чем просто выйти замуж, как все, просто найти удачного партнера, выйти замуж и просто родить детей. Да? Ему не подходит эта схема. Ему нужно что-то свое, что-то, в чем будет запитываться его душа. Ему нужен такой же партнер. То есть не просто вот Вася, удачная партия, давай выходи замуж. Есть квартира, есть машина, все, будут дети, будут обеспечены. Ему не подходит такой вариант. Поэтому он ищет что-то другое. То же случилось и со мной. Этот поиск у меня начался за 4 года до нашей встречи с Андреем. Я уже заканчивая институт, я понимала, что я не хочу работать по той специальности, которую я осваивала, и что я просто сдохну, если я буду, как все, сидеть и работать в определенном бюро, делать проекты, и просто больше ничего не буду видеть. Мне это казалось подобно смерти. Поэтому я начала, действительно, внутри меня начался такой поиск своей души, поиск своего пути, с большой буквы, своего пути. И вот именно этот поиск и привел меня к встрече с моим любимым мужчиной, с Андреем, с моей божественной половинкой. И когда я встретила его, я поняла все те ценности, которые как бы мне нес социум, да, о том, что очень важно создать эту семью, создать свою пару, но создать ее не абы с кем, а создать ее именно с тем человеком, который близок к твоей душе, который, в моем случае, который продолжение твоей души. И, соответственно, тут уже возникает и желание иметь детей, и желания другие, которые не просто желаются другими людьми, они выполняются как программа некая. А в случае встречи с родной душой у вас эти желания идут сами, из души. И вы понимаете, что вы чувствуете себя женой, вы чувствуете себя женщиной, вы чувствуете в себе, как просыпается вот это желание стать матерью. Это все естественно, это все от природы происходит, от энергии, которая между вами, а не по какому-то шаблону, не по заданию. По заданию это смерть для многих. А вот именно когда оно просыпается, это и есть ваш ресурс, это и есть путь вашей души.
И дальше уже раскрываются ваши ресурсы, о том, о чем сегодня мы и будем говорить. Ну, в любом случае приходится очень много объяснять, Да. очень много часто повторяться, особенно для новых зрителей, кто только зашел на наш канал, вот, допустим, кто-то видит это видео, это первое видео, да, вот тут много-много пояснений. Что такое родная душа? Когда мы говорим родные души. До сих пор, к сожалению, к нашему сожалению, происходит определенный путаница. Когда мы говорим родная душа, мы подразумеваем, что есть группа феноменальных встреч, которая состоит из 3 частей. Кармическое партнерство, родственные души и близнецовые пламена, близнецовые половинки. Вот это вот 3 группы объединяются одним общим термином «родная душа». Сегодня мы будем говорить о том, что кого бы вы ни встретили, кармического партнера, родственную душу или близнецовую половинку, у вас все равно будет раскрываться, активизироваться ресурсное состояние сознания. Просто все эти встречи, они разные и по-разному раскрываются ресурсы. По-разному энергетические потенциалы ваши проявляются, по-разному все это происходит. Но в любом случае, еще раз повторюсь, просто вынужденно повторяться, уж простите, кармическое партнерство, родственная душа или близнецовая половинка, кого бы вы ни встретили, у вас будет происходить активизация ресурсных состояний сознания. Поскольку возникает очень много вопросов, эти вопросы много лет уже тянутся, наша деятельность с 2012 года, и по сегодняшний день вопросы одни и те же самые. Какая разница между кармическим партнерством, родственными душами и близнецовыми пламенами? Об этом у нас есть видео, и не одно видео, и кто интересуется, вы можете посмотреть, потом вы увидите ссылку, здесь будет подсказка в видео, как отличить эти 3 типа отношений. Даже есть обучающий курс на эту тему у нас, большой и очень подробный. Поэтому говорить сейчас об этом мы не будем, но мы будем говорить о ресурсных состояниях. Когда вы встречаете своего кармического партнера, что с вами происходит? Вы чувствуете, что встретили человека необычайно родного для себя. Вы чувствуете, что этого человека вы как будто бы всю жизнь знали. Вы чувствуете, что с этим человеком вы как будто бы в одном потоке, в одном русле. Он только подумал, вы это сказали. Он только захотел ваш партнер, вы это уже сделали, и наоборот. То есть у вас все происходит очень параллельно. Вы начинаете рассказывать друг другу о своей жизни и замечаете, что много параллелей аж с самого детства. Может быть, даже с самого рождения у вас похожие, буквально вот параллельно идут стези жизненные. Ну и так далее, и так далее, и так далее. Вот то, что характеризует кармического партнера. И каким же образом в этом случае проявляется ресурсное состояние? Вы вдруг чувствуете, что вы наполняетесь особенной силой. Я подчеркну особенное, потому что не надо путать эту энергию, которая возникает между кармическими партнерами, не нужно путать с энергией, которая возникает между родственными душами или близнецовыми пламенами. Они разные. Итак, вы наполняетесь особенной энергией и чувствуете в себе силы. И причем это не только субъективное впечатление, что вы чувствуете, ого, я какой такой вот становлюсь, да? Нет. И самое интересное то, что эта энергия начинает производить изменения в вашей повседневной жизни. То, что у вас раньше не получалось, вдруг само начинает получаться. Те рубежи, те горизонты жизненные, которые вы хотели взять, те высоты, которых вы хотели достичь, но не получалось, вдруг они становятся вам доступными. У вас все начинает клеиться, все начинает ладиться, у вас как будто бы возникает такая самодвижущаяся дорожка, которая у вас куда-то ведет. И если вы внимательно относитесь к себе, если вы человек осознанный, вы начинаете понимать, что вот это вдруг какое-то везение, вот эти вот параллельные какие-то события с этим человеком в том числе, все это не просто так. Что это необычная встреча, необычная влюбленность, необычное какое-то, знаете, романтическое чувство. Это какая-то особенная встреча. Потому что это человек родной, вы наполняетесь энергией, и у вас начинает меняться окружающая жизнь.
То есть у вас начинают проявляться ваши внутренние резервы. Если вы еще более осознанный человек, вы начинаете понимать, что у вас внутри что-то проснулось, пробудилось такое, что для вас близкое, но до сих пор вы не могли это в себе пробудить. Вы становитесь немножко другим человеком. Вот тут хочется сделать такую паузу. Если вы будете осознанны, даже при встрече с кармическим партнером, особенно если это ваш гармоничный кармический партнер, вы почувствуете, что вы становитесь другим человеком. Вот это ресурсное состояние сознания позволяет вам чувствовать себя иначе, позволяет вам обрести те отношения, которых раньше у вас точно не было. Какая бы ни была у вас влюбленность, какая бы ни была бы у вас выгодная партия до того, да, она не сравнится с теми отношениями, которые есть между кармическими партнерами, особенно если это гармоничная кармическая связь. И у вас, в конце концов, начинает меняться внешняя жизнь. Вы начинаете добиваться каких-то успехов в карьере, у вас начинает буквально как на дрожжах идти бизнес и так далее, и так далее. Либо вы находите какую-то хорошо оплачиваемую работу или ту работу, которую вы хотели получить, но не могли до того получить. То есть многие обстоятельства начинают складываться почти чудесным образом. Вот таким образом проявляется ресурсное состояние сознания. Почему оно так называется? Еще раз в самом начале видео я говорил о том, что на самом деле оно у вас, это состояние, оно внутри, оно было всегда внутри. Но при встрече с родной душой, в данном случае с кармическим партнером, это пробудилось, это активизировалось. То есть это не взялось откуда-то с неба, с потолка, не возникло, оно у вас было внутри, просто было неактивно. И при встрече с кармическим партнером возникает такая особая энергия, такая каузальная энергия, которая пробуждает определенные программы. Программы подсознания, иногда очень глубокие программы подсознания. Иногда настолько глубокие, что вы вспоминаете с большой буквы, что вы, собственно говоря, другой человек на самом деле. Вот что бывает. Вот хочется тут маленькую такую сделать важную отметку. Многие люди пренебрежительно и даже как-то, знаете, очень разочарованно относятся к такому термину, как кармический партнер. Говорят, это кармический партнер. Приходит на консультацию, мы беседуем, выясняем, что это кармическая связь. Это кармическая связь. Как знаете, как какой-то пятый сорт. Как какая-то вещь, которая никому не нужна, и вот мне попалась. Это глубочайшее заблуждение. Мы говорили много раз. Многие, очень многие люди, абсолютное большинство, честно говоря, ищет именно кармического партнера, но только гармоничного. И вот если вы обращаете внимание на то, что с вами происходит, когда вы встречаете такого человека, то я думаю, что вы будете больше ценить такую встречу и такую связь. И уже не будете вдаваться вот в эту терминологию, а как он называется, кармический партнер или близнецовая половинка, или звездная пара, или еще как-то. Вам будет важно, что с вами происходит с вашими отношениями, какая энергия вдруг у вас пробудилась, каким вдруг вы стали человеком другим, и как начинает меняться вокруг вас жизнь. Вот это вот важно. Вот так вот проявляется ресурсное состояние. Это, конечно, очень коротко, очень обобщенно. При встрече с кармическим партнером. Родственные души – это совершенно особенная связь. Опять вы можете посмотреть специальный выпуск нашего видео, где мы об этом подробно говорим. У нас, по-моему, даже не одно есть видео на эту тему встречи с родственными душами. На самом деле это колоссальное событие в вашей жизни, колоссальное событие, если вы встретили свою родственную душу. Кто такая родственная душа? Это человек, душа которого принадлежит той же самой духовной семье, что и ваша душа. Это такой духовный родственник. Поэтому называются родственные души. Но с этим человеком вы не можете создать союз полноценный. Так же, как вы, допустим, не можете создать союз муж-жена, допустим, со своей тетей, дядей или племянником. Вот такая вот аналогия. То же самое здесь.
Когда вы встречаете свою родственную душу, у вас пробуждается гораздо более глубинное ресурсное состояние. Что это значит? Об этом чуть позже будем говорить, какая там глубина. Но вы также при встрече с этим человеком чувствуете родственность, только более глубокую. И также чувствуете энергию, которая вас наполняет, но эта энергия гораздо более мощная, чем в сравнении при встрече с кармическим партнером. И вот тут нужно сказать, что не каждому такая встреча по силам, и не каждому такая встреча нужна. Многие пугаются той энергии, которая у них пробуждается, пугаются тех состояний, которые у них возникают. А это глубоко ресурсное состояние сознания. Многих это буквально отталкивает. Они закрываются, они покрываются таким панцирем, условно говоря, энергетическим, и не пускают вот эти все энергии, говорят: чур меня, это все очень страшно, это все не для меня. И часто ошибочно можно даже подумать, когда вы встречаете родственную душу, что это и есть тот самый человек, которого вы искали, вот тот самый особенный человек. Часто бывает такая путаница. То есть думают, что это половинка. Приходит на консультацию, и когда мы выясняем, что это родственная душа, и какой-то перспективы соединения, воссоединения практически нет, то человек уходит очень разочарованным, часто не хочет в это верить. Ну, в принципе, мы и не настаиваем, то есть человек не хочет верить. Пожалуйста, наша задача сказать о том, какой есть потенциал в этой встрече, какая миссия, может быть, в этой встрече есть. Так вот, о потенциале, вот это ресурсное состояние. Если вы встретили свою родственную душу, и если вы не испугались, не закрылись, то потенциал там колоссальный. Колоссальный энергетический потенциал. Ваша жизнь может измениться самым радикальным образом. И встреча с родственной душой не происходит просто так. Если она с вами произошла, значит, зачем-то вам это очень сильно нужно. И вот это ресурсное состояние, которое активизируется при этом, оно как раз вам и показывает, зачем она, эта встреча, нужна. То есть то, что в вас пробуждается, то, что в вас начинает колоссальным таким фонтаном энергетическим из вас изливаться, да, вот на это нужно обратить внимание, что же именно там. Что там особенное. Может быть, в результате такой встречи с родственной душой раскроются те ресурсные состояния, которые покажут вам ваш жизненный путь. То есть вы всю жизнь шли, скажем, по одной дорожке, вот туда, вот куда-то, да, в одну сторону. Потом вдруг произошла встреча с родственной душой, и ваша жизнь резко разворачивается в другую сторону. Вот этот энергетический потенциал, который у вас пробуждается внутри, он вас буквально ведет туда, тащит в другую сторону. Нужно на это обратить внимание. То есть вам может быть показан ваш жизненный путь, кто вы есть и в каком направлении идти, а также могут раскрыться ваши таланты, способности. Мы сейчас будем об этом говорить, даже сверхспособности. При встрече с родственной душой, если вы приняли этот потенциал, если не испугались, еще раз повторюсь, да, а стали как-то разбираться в этом внимательно, осознанно к этому относиться, то, скорее всего, у вас будут пробуждаться и сверхспособности, не только способности. Это встреча с родственной душой. И, наконец, близнецовые пламена, то, что сейчас наиболее интересно, востребовано, модно, популярно. Все хотят встретить свою близнецовую половинку. Хотят встретить совершенно, как правило, не представляя, какие при этом возникают перегрузки. Энергетические перегрузки колоссальные. Потом, когда обращаются на индивидуальную консультацию с такими вопросами, почему нас разбрасывают по разным сторонам, почему во мне проявляется что-то ужасное, дикое, болезненное и так далее, да? Вот эти все вопросы относятся именно к той теме раскрытия ресурсных состояний. Казалось бы, раскрытие ресурсных состояний должно вызывать только самые положительные какие-то эффекты. Вот мы говорили при встрече с кармическим партнером, да, у вас начинает многое налаживаться, многое начинает развиваться, расширяться и расти. При встрече с близнецовой половинкой у вас это же расширение происходит в гораздо больших масштабах. То есть там в десятки, наверное, раз сильнее все это происходит.
но в результате этого возникают и перегрузки. Очень хороший образ такой, если вы всю жизнь ездили на автомобиле, скажем, «Жигули», «Лада», да, и вдруг вас пересадили на «Феррари», и вы едете 250 и больше километров в час, наверняка вы будете испытывать очень большие перегрузки. Вот то же самое происходит при встрече с близнецовой половинкой. Вы вдруг чувствуете, что начинает вас захватывать какие-то колоссальные, невероятные скорости. Причем это буквально. Вы чувствуете, как время спрессовывается, вы чувствуете, как каждую минуту, каждую секунду что-то происходит. Происходит внутри, происходит вокруг вас. Это активизация огромного энергетического потенциала. Вот что происходит при встрече с близнецовой половинкой. Но опять-таки мы не будем подробно говорить о внутреннем очищении, трансформации и так далее, то, что вам придется пройти, если вы все-таки встали на этот путь воссоединения с близнецовой половинкой. Но нужно сказать, что действительно потенциал такой встречи огромный, колоссальный, может быть даже безграничный. Очень-очень большой. И вы действительно можете воссоединиться со своей близнецовой половинкой. Но только в том случае, если вы переживете радикальную трансформацию сознания, если вы выйдете на кардинально иной уровень своего сознания, что, собственно говоря, и должно произойти при встрече с близнецовым пламенем. Но это общие слова, предисловия, которые необходимы для того, чтобы было просто понимание, что такое происходит, что происходит при встрече с родной душой, будь то кармический партнер, родственная душа или близнецовая половинка ваша. А теперь подробнее. Вот самое интересное начинается тогда, когда вы принимаете потенциал этой встречи, когда вы не пугаетесь, не закрываетесь, не говорите сами себе, что это какое-то наваждение и так далее, а все-таки открываетесь этому потоку, открываетесь этой любви. Пожалуй, самое первое, что при этом происходит, у вас очень сильно активизируется мужская и женская энергия. Если это мужчина, у мужчины активизируется полюс Ян, мужская энергия. Он начинает чувствовать себя более мужественным. У него может пробуждаться благородство. Он чувствует, что способен на все. Он чувствует, что горы может свернуть. И не только для своей любимой, но и вообще. То есть вот такой вот у него энергетический потенциал пробуждается. Я предвижу, что сейчас многие женщины, которые смотрят это видео, могут очень горько так вот ухмыльнуться и сказать, да где же они, эти мужчины? Я еще раз тогда подчеркну, если человек принимает этот потенциал, если он не закрывается. Поверьте, у нас многолетний опыт работы в этой теме, уже более 7 лет мы работаем. В основном, конечно, закрываются мужчины. То есть они не хотят этого, они боятся этого. Почему? Потому что их ум, а у мужчин очень активный ум, он не знает, что это, он не находит этому названия. И он включает сигнал тревоги. Он говорит, осторожно, опасность, это что-то непонятное, это мы не знаем, что это такое, поэтому нужно срочно закрыть все двери, замуровать все окна и не пускать эту энергию и не встречаться с этой женщиной. Такое действительно часто бывает у мужчины. Но, вы знаете, на самом деле и по собственному опыту, и по опыту проведения консультаций я могу сказать, что это не на 100%. Бывают такие случаи, когда мужчина раскрывается, он рад этому. А чему, собственно говоря, быть не радым, когда в тебе пробуждается такая колоссальная энергия? Ну, кто-то боится. Так вот, когда мужчина это принимает, часто бывает так, что женщина закрывается. Часто бывает так, что он, мужчина, бьется в закрытые двери. Так что, женщины дорогие, если вы думаете, что мужчин совсем не стало, и, в общем, на этом пути только одни женщины, что часто так бытует такое мнение, да, это неверно, это не так. И я надеюсь, кстати говоря, что в комментарии мужчины поддержат. Все-таки они откроются и напишут, да, послушайте, мы есть, и это действительно так бывает. Итак, у мужчины активизируется мужская энергия, причем действительно такого благородного свойства. Действительно, мужчина готов на подвиги, действительно, мужчина готов на очень серьезные поступки в своей жизни и вообще для того, чтобы, так сказать, расширить горизонт своей жизни.
и в частности в отношениях с этой женщиной. Он начинает совершенным образом, особенным образом ухаживать за этой женщиной. Ну, вы скажете, ну и что такого? Ну и вот влюбился человек. Еще раз повторюсь, есть очень большая разница между обычной влюбленностью и тем, когда вы встречаете свою родную душу. Влюбленность у вас пройдет через год, максимум через 2. Если вы встретили свою родную душу, эту встречу вы не забудете никогда. Эта энергия будет в вашей памяти всегда. Вы всегда будете помнить, что вот эта встреча принесла вам такие невероятные переживания, что это просто не с чем сравнить. Так что разница колоссальная. И вот это вот ресурсное состояние, вот тут вот сейчас очень важные моменты, жизненно важные моменты, будьте, пожалуйста, внимательны. Когда мужчина встречает свою родную душу, женщину, у него открывается его потенциал мужской энергии. Даже если до того он был самым последним неудачником, ему другие об этом говорили, он сам так о себе думал, и он, как бы сказать, ну не то, что крест на своей жизни поставил, ну как-то вот, ну вот я такой, да. Вот его ум может говорить ему все, что угодно, окружающие могут говорить все, что угодно. Но когда он встретил свою родную душу, свою женщину, он преобразился. Он сам может удивиться, как это у него вдруг стало все получаться. Если ему раньше не везло, стало ему везти. Если он раньше ничего не мог сделать толком, ничего не мог предпринять, то вдруг стало все клеиться. Если раньше он никому слова против не мог сказать, то вдруг заявил там свои права и так далее, и так далее, и так далее. Вот проявление вот этой мужской энергии. Ресурсное состояние – это определенный такой энергетический потенциал, в данном случае мы говорим о потенциале мужской энергии, который его изменил. Вот этот ресурс вдруг стал ему доступен, и он стал другой. Мужчина стал другой. И вы знаете, честно говоря, да, конечно, очень мало мужчин и обращаются на консультацию, за консультацией, и вообще вот такие истории встреч рассказывают. К сожалению, очень мало. Этому есть объяснение, но сейчас не об этом. Так вот, когда все-таки мужчина рассказывает обо всем этом, можно совершенно точно, я могу совершенно однозначно заявить, что один и тот же сценарий, то есть это закон. Одни и те же явления прослеживаются при встрече с родной душой. У мужчины пробуждается то-то, то-то, то-то и то-то. Он становится таким-то, таким-то, таким-то и таким-то. Он становится гораздо более сильным. Он становится более благородным. Он становится настоящим. Ну вот, кстати, Андрей сейчас это все рассказывал, я слушала, и вот на эту энергию, которую он сейчас передавал, пришел пример хорошо известного фильма всем нашим россиянам, и в том числе и тем, кто уже живет за рубежом, но все равно смотрит этот фильм перед Новым годом. Фильм, конечно же, вы знаете, «Ирония судьбы», да, или «С легким паром». Вот, кстати, замечательный пример, как преобразился главный герой. Обратите внимание, в начале фильма у него есть девушка, они с ней собираются даже пожениться, да, и как она ведет себя с ним, и как он ведет себя с ней. Он такой как бы неудачник, такой недотепа, она такая главная, все она знает. В общем, ничего особенного. Часто можно встретить в повседневности. И когда он встречает другую девушку, да, Надю, когда он чувствует вот это родство между ними, а это очень, кстати, передано в фильме, актеры великолепно сыграли, он вдруг ведет себя совершенно не характерно для прежнего Жени. Она его даже спрашивает: вы всегда такой наглый? Он говорит: нет, вы знаете, вот только встретив вас, я заметил, что просто наглею на глазах. Ну, примерно такой текст. Вот действительно замечательно сыграна, передана энергия любви между родными душами. Мы не будем уточнять, кто они там конкретно были друг другу, но очень точно передана встреча именно вот с родной душой. И именно любовь мужчины и женщины, которая раскрывает и женщину, и мужчину. Не случайно такие фильмы, они бессмертны, да? Вот такая определенная магия. Новый год смотрят все этот фильм. Это же не просто так. Там действительно режиссер и актер смогли все это передать так, как оно есть на самом деле. Кто-то может скептически махнуть рукой и сказать: да, ну это кино.
это книжки, это россказни. Ничего подобного. Все то же самое происходит и в жизни. И еще раз хочу обратиться к мужчинам. Мужики, давайте не стесняйтесь, пишите в комментарии, что вы действительно подобные вещи с вами были. Давайте немножечко разрушим вот этот стереотип, когда говорят, что этот путь вообще только для женщин, что мужиков там нет. Еще раз скажу, это не так. Я Просто полностью поддерживаю. мы знаем это. Я полностью поддерживаю Андрея и соглашусь, что действительно не так. Что есть определенный процент, когда мужчина заинтересован в отношениях, а женщина не идет навстречу, женщина боится этих энергий. Да, и есть, и приезжают к нам на ретрит такие участники, мужчины. Ну, так есть. Ну вот ресурсное состояние. Давайте, придется еще раз повторить, ладно, потому что, одни и те же вопросы засыпают ими. А вот скажите, это происходит и у кармических партнеров, и у родственных душ, или только у близнецов пламен? Повторюсь еще раз, это происходит у всех. У всех. Вот все, о чем мы говорим сейчас и дальше будем говорить, это происходит у всех вот этих трех групп, только по-разному, разные энергии по-разному проявляются. Все, больше не будем повторяться, да? Да. Вот раскрытие мужской энергии. Тут, конечно, радость для женщин. Я думаю, что женщины, когда наблюдают это в своем мужчине, в своей родной душе, у них просто праздник, да? Но вы знаете, то же самое происходит и в отношении женщины. Женщина при встрече со своей родной душой неожиданно для себя становится гораздо более женственной. Вот тут примеров масса, вот тут огромное количество, потому что женщины более открытые, они больше склонны делиться, они больше рассказывать свои истории. Да? И сколько таких случаев, когда женщина говорит, я занималась бизнесом, я всегда была жесткой, четко знала, что хочу, все время шла к своей цели и так далее. И вдруг у нее происходит встреча с родной душой, и она становится такой домашней, ей хочется готовить. Ей не хочется вперед на коне с шашкой наголо, ей хочется наоборот, ей хочется быть более мягкой, более податливой. Она начинает чувствовать вкус, прелесть женской энергии. Вот то, о чем сейчас модно, популярно, опять-таки вот эти ведические направления, где учат женщину быть женственной, мужчину учат быть мужественным, это все правильно, но это на уровне ума. Это на уровне надо, давай. На уровне ритуалов. Вы должны делать так-то, так-то. Женщина должна говорить мужчине то-то. Мужчина должен делать для женщины то-то. Да, это безусловно все правильно. В этих книгах, да, в этих священных писаниях, Веды, Куларнава Тантра, замечательная, кстати, прекрасная книга, которую вы можете почитать тем, кому интересна энергия мужчины и женщины. Там рассказывается о том, как Шива и Шакти беседуют между собой. Ой, великолепно передано это состояние единства божественных половинок. Ну и вообще единство мужской и женской энергии. Оно может присутствовать во всех типах отношений. И Андрей сейчас говорит о том, что да, действительно во всех типах отношений проявляется ресурсное состояние, но по-разному. Я могу сказать о себе. Кармический партнер, к счастью, не был у меня мужчина в этой жизни, но была подруга и есть до сих пор остается. Да, я могу что-то проследить, согласиться с этим. Могу согласиться, видев другие кармические пары. Да, там великолепно просто вот такое взаимодействие энергии идет мужчины и женщины. Но чтобы говорить о себе, я могу сравнить встречу с родственной душой, когда я встречала родственную душу, мужчину, и во мне раскрывалась моя женщина, я начинала преображаться, я это чувствовала. Причем раньше до этого совершенно этого не было. Я даже не видела себя вот в таких энергиях женщины. И Веды ты не изучала? Тогда я вообще ничего не изучала, господи, это был 2004 год. Это была встреча с родственной душой, с мужчиной, да. Причем и у него активизировался мужчина, и у меня активизировалась женщина. И мы тогда в творческом коллективе вместе с ним участвовали. И вот мы передавали это в своем творчестве. И это было настолько красиво, что когда нас слушали, то на нас завороженно смотрели люди. И вот действительно казалось, что мы такое единое целое. Хотя на самом деле это было не так. Просто вот эта энергия родственных душ, она настолько была мощно ощущалась от нас, что
Это чувствовали и мужчины, и женщины. А, И вот я могу сравнить потом уже, когда произошла встреча в 2012 году с моим мужчиной, с тем, кого всегда искала моя душа. А, Это моя божественная половинка, мой любимый мужчина. Ну, то есть я. Мой любимый мужчина, да, Андрей Ханса. И когда встреча произошла с ним, то вот здесь произошло именно то, чего мне не хватало в других встречах. Встречах с родственными душами, да. Вот двое мужчин были у меня родственные души. И мне не хватало этого. Я чувствовала, что я раскрываюсь, но не полностью. Что-то там вот не то. Моя женщина не раскрывается полностью навстречу. А здесь произошло полное раскрытие. Причем оно произошло достаточно быстро, именно на внутреннем плане. Вовне оно, конечно, проявилось не сразу, потому что там были деструктивные программы, которые надо было прорабатывать, внутреннее ощущение и так далее. Но внутри эта энергоструктура, она сразу же, узнав его, она расцвела, она раскрылась, как цветок, она потянулась к нему, и я в себе находила то, что я подозревала, о чем я подозревала, да, раньше, но я не могла предположить, что во мне вот это все есть. Когда мы с ним общались, еще только общались, мы просто даже вот за руку ходили, держались, или под руку я его брала, и вот уже в этом нашем общении я чувствовала, как моя женщина преображается рядом с ним. И он мне говорил: моя женщина. И я еще тогда думаю: Господи, какая я женщина. У меня первые отношения такие большие, серьезные. Какая я еще женщина. Я же понимала, что во мне много не раскрыто. Но он чувствовал во мне эту женщину, и я была рада, что он ее чувствует. Вот то, что происходит, когда вы встречаете свою божественную половинку. Кстати, наверное, похоже происходит у кармических партнеров, да? Ну, так как у меня есть сравнить? опыт встречи и с кармическим партнером, и с родственной душой, и вот с Шанти. Ты прошел по всем Близнецовым, этапам. я прошел по всем этапам, так получилось, я этого не загадывал. И, кстати, опять задают вопрос: скажите, а вот действительно, прежде чем встретить свою божественную половинку, нужно встретить кармического, а потом родственную, а уже потом божественную? Нет. Не обязательно. Так, не обязательно, но у меня произошло так. И мне есть чем сравнить, и действительно разница весьма ощутимая. С моей точки зрения, перепутать кармическое партнерство с божественной половинкой невозможно. Но это с моей точки зрения, поскольку я знаком и с теми, и с другими энергиями, и, в общем-то, профессионально с этим разбираюсь. Но многие действительно путают. Люди возлагают несостоявшиеся, несостоятельные надежды в связи с этим. Вот, поэтому все-таки лучше разобраться, кто же конкретно. Я вспомнила пример, у меня есть примеры, да, из жизни. Моя подруга, мы с ней раньше дружили в студенческие годы, у нее был муж кармический партнер. Я не скажу, что супер гармоничный, но и не дисгармоничный. Они были очень похожи внешне, вот буквально брат и сестра. И она очень скромная девушка, она никогда не позволяла себе первой подойти к молодому человеку. И вдруг, с ним она себя вела совершенно иначе. Она могла подойти где-то на вечеринке, пригласить его на танец. То есть вот эта энергия, которая их соединяла, их связь, она толкала ее на эти действия. И я даже ее не узнавала в это время, что вот она может себя так вести. Это один пример. И второй пример. Я помню, была консультация у Андрея еще, наверное, в 2013, может быть, году. Приходила женщина, она тоже встречала родственную душу, мужчину. И вот она встретила мужчину очередного, уже ознакомившись с нашим учением, мы с ней общались некоторое время. Она пришла к Андрею на консультацию выяснить, кого же она встретила. И она описывала, соответственно, какие переживания она испытывала с этим мужчиной, которого она встретила. У них уже были близкие отношения. Она рассказывала, что именно ее женщина, да, она говорит: я никогда никому раньше вот так не могла открыться, как открылась ему. То есть, видите, параллели есть. То, что сейчас рассказывала я, как я раскрылась Андрею, и то, что рассказывала вот эта женщина, как она раскрылась своему мужчине. Мужчина, их отношения — это типичное кармическое партнерство, гармоничное. И
они до сих пор живут вместе, у них все хорошо, прекрасно, она занимается чем-то своим, он своим, но можно спутать. Да, я согласна, что можно спутать. Если вы не отличаете потоки энергии, это не в обиду сказано, просто не у всех есть эта способность различить вот эти вот тонкие оттенки в энергиях. И вы можете почувствовать, встретив своего кармического партнера, что вы раскрылись ему навстречу невероятно, да, особенно если это гармоничный партнер кармический, вы раскрылись, вы расцвели как женщина, он как мужчина. Я думаю, что вот из-за этого очень часто путают кармическое партнерство и близнецовые половинки. У нас, наверное, уже классика, когда нам пишут заявки на консультацию, описывают, и потом приходят на консультацию, и оказывается, что это не божественная половинка, а кармический, гармоничный партнер. Очень много параллелей, но для нас, да, поскольку вот Андрей правильно говорит, поскольку мы работаем в этой теме, мы должны дать людям понять четко в определенные моменты их пути, чтобы они правильно вели себя, правильно шли, да, чтобы они не ошибались. Мы отличаем эти энергии, но вы можете спутать. Но я так задумаюсь сейчас об этом говоря, вот что же в этом такого и страшного? Ну и бог с ним. Да, и бог с ним, если вы будете своего кармического партнера называть «моей половинка». Может быть, вы действительно так воспринимать его будете, да, что это вот ваш единственный человек, что это ваше продолжение. Тут для чего мы все это говорим, вот эти градации? Не для того, чтобы выделить, кто-то лучше, кто-то хуже. Ой, да не дай бог. А именно для того, что иногда вот в каких-то переломных моментах пути, переломных моментах, когда такие стоят насущные вопросы, что же нам делать дальше и как нам вот правильно идти дальше вместе. Вот тут важно отличить, кармическое это партнерство или это партнеры божественной половинки. Вот только для этого вот эти отличия не даются. Но мы об этом сейчас все равно подробно не будем. Я вообще считаю, что любовь между мужчиной и женщиной — это самое прекрасное, что может быть на свете. И когда двое любят друг друга, и когда они соединяются и могут функционировать вместе в их любви, могут делать что-то светлое вместе, нести в мир вот через свою любовь, через свое единство, это уже прекрасно. А уже вот эти градации, они больше нужны для ориентиров на пути, но не для того, чтобы вы думали, сидели на диване вечером, да, вдвоем со своим любимым и думали: кармическому партнеру или божественной половинке. Да не дай бог, зачем вам об этом думать? Любите, это самое главное. Мы об этом тоже говорили уже много раз. Сегодня о ресурсных состояниях. Вот это ресурсное состояние мужской и женской энергии очень сильно активизируется, когда вы встречаете свою родную душу. А некоторых это может сбить с толку, потому что в некоторых случаях, прежде чем полностью раскрывается вот этот мужской и женский потенциал, человеку приходится проходить через активизацию комплексов. Вот очень интересный момент. При первой встрече у вас может раскрыться, вот у мужчины раскрывается мужской потенциал полностью, у женщины ее женский потенциал, вот где-то, может быть, там пару недель, месяц, вы так вот общаетесь на таком огромном подъеме энергетическом, а потом, если это родственная душа или близнецовая половинка, у вас начинается внутреннее очищение. Кстати, у кармических партнеров внутреннего очищения практически нет. Практически нет. Там, если есть какие-то там совсем незначительные моменты. И когда начинается это внутреннее очищение, которое приводит к трансформации, у вас дичайшим образом, вот иначе не скажешь, активизируются комплексы. То есть, как бы вместо того, чтобы эта энергия полностью раскрылась, цвела и пахла, у вас вдруг буф, и все, и закрывается, и захлопывается. Вы как будто бы еще хуже становитесь, чем были до встречи. Вдруг начинают всплывать какие-то травмы, внутренние психологические травмы, особенно если связаны травмы с анахатой, с несчастной любовью, с предательством и тому подобное, да? Вдруг всплывают какие-то детские травмы, вы начинаете это очень сильно переживать, муссировать, начинают вскрываться травмы прошлых воплощений, вот что очень интересно, то, что к этой жизни вообще никак не относится, но вы чувствуете дикую какую-то боль, которая очень часто выясняется,
что идет из прошлых воплощений. Вот так вот. Вот тут вот нужно уже знать, кого же вы встретили, кармического партнера, родственной души или близнецов в половинку. Потому что если с вами подобные штуки начинают происходить, вы должны просто понимать, что это нормально, либо ненормально, и что с этим делать, и к чему это приведет. Вот тут вот эта вот градация, она важна. Но сейчас не об этом. То есть активизация вот этих ресурсных состояний в определенных случаях может приводить как бы к диаметрально противоположным проявлениям, когда вы закрываетесь, когда у вас все болит, когда вы своего партнера видеть и слышать не хотите, потому что одно только его появление вызывает у вас колоссальную боль, и вы не можете понять почему. Еще вчера, неделю назад, вы цвели, вы расцветали, вы были там на облаках или еще не знаю где, парили, витали, и вдруг начинается вот такая вот штука. Смотрите наше видео про внутреннее очищение и трансформацию. Но это, конечно, маленькая шутка, но на самом деле так и есть. То есть вот это раскрытие ресурсного состояния может приводить и к подобным явлениям. Поэтому нужно изучать, поэтому нужно знать законы взаимоотношений родственных душ и близнецовых половинок, для того, чтобы этого не бояться.